Привет, я Саша Капуста, это канал Твой шрифтовый фетиш, серия видео по созданию вариативного шрифта FontLab. В этом уроке мы с вами поговорим о промежуточных мастерах и зачем они нужны в вариативном шрифте. В хорошем шрифте вдоль одной оси должно быть более чем два мастера. Недостаточно только самого крайнего Light и крайнего Bold. Между ними должно тоже что-то находиться. Для чего это нужно, я сейчас попробую вам объяснить. Если вы посмотрите большинство вариативных шрифтов или, например, посмотрим на мой шрифт, то мы увидим, что у нас между начертанием тин, самым тонким и самым таким вот незаметным, и жирным тик начертанием есть еще два дополнительных мастера. Почему это нужно и почему это мы с вами делаем? Если мы откроем букву H для примера и посмотрим на ее вертикаль и горизонталь, то мы увидим, что вертикаль у нас толщиной 260 юнитов, а горизонталь 220. То есть разница между ними в 40 единиц. Если мы посмотрим на Bold, то здесь 170 на 160. Разница уже 10 единиц. Если посмотрим на среднее начертание, то здесь в 2 единицы. В Thin, скорее всего, тоже 2 единицы. Да, 2 единицы. То есть, чем жирнее у нас начертание, тем больше заметно соотношение вертикали к горизонтали. Просто потому, что если по ширине мы можем раздвигать букву достаточно сильно, то по вертикали у нас всего 700 юнитов, и нужно вместить в нее, скажем так, множество различных перекладин. В букве H это не сильно заметно, но если мы рядом откроем букву B, так, и посмотрим на нее здесь, увидим, что здесь они в принципе одинаковые, все окей. Но если мы откроем жирное начертание, то здесь у нас уже начинается разница. Если вертикаль у нас одинаковая по 170, то горизонталь здесь 160. И в большинстве букв она тоже идет 160. Но конкретно здесь, например, даже в букве Е, они уже меньше. Вот здесь у меня 150, центральная 140, 150 нижняя. Здесь по 145 верхняя и нижняя, и в середине 140. Это делается для того, чтобы немножко ее как бы оптически разгрузить, потому что если мы везде сделаем по 160, она будет очень жирная и очень даже плохо будет выглядеть. Например, если я вот сейчас вот здесь сделаю 140, даже нет, я сделаю дубликат этой буквы. Так. И ее буду править. Открываем. Ctrl-D, чтобы сделать дубликат. Сделаю Alt. Открываем ее. И вот здесь я сделаю, добавлю здесь. Добавлю здесь. Здесь у меня 145. Раз, 2, 3, 4, 5. И вот это тоже сделаем. Раз, 2, 3, 4, 5. Проект у меня достаточно тяжелый, поэтому все происходит не очень быстро, но с этим ничего не поделаешь. Переключимся в режим эхо и попробуем здесь написать рядом обычную букву B. И вот смотрите, какая у нас с вами разница получается. Вот это B, который я нарисовал с учетом оптической компенсации, здесь достаточно тонкие горизонтали, а вот это вот без оптической компенсации. Здесь еще более-менее это как бы смотрится нормально, но если мы то же самое сделаем в жирном начертании, вот я его сейчас открою, здесь у меня 220, здесь 160, здесь 180, то есть разница очень большая. Попробуем здесь сделать также 220. Раз, два, три, 4. Добавляем сюда. Раз, два, три, 4. Здесь у меня тоже 160. Раз, два, три, 4. Ну и, допустим, вот здесь еще сделаем раз, два. Ну, то есть, понятное дело, что в таком виде выглядит все просто отвратительно, и нужно это дело компенсировать. Это что касается в целом оптической компенсации формы в жирных начертаниях. Но вот в таком виде, если, допустим, мы все-таки сделаем букву, компенсировав вот этот, скажем так, не очень красивый результат в жирном начертании, но шрифт сделаем без промежуточного мастера, в моем случае их аж 2 штуки, интерполяция будет происходить не очень корректно. Если мы сейчас посмотрим на интерполяцию вот здесь, то мы увидим, что в целом все происходит равномерно. У нас вот здесь соотношение вертикали с горизонтали очень даже аккуратное. Здесь оно начинает немножко изменяться в плане того, что вот это тоньше, чем вот это, но все равно это смотрится
нормально и как бы особых проблем нету. Сейчас я создам дубликат этой буквы и удалю вот эти промежуточные мастера. И вы сравните результат с промежуточными мастерами и без них. Итак, я создал дубликат буквы B. Если мы посмотрим на эту букву, то мы увидим, что у нас в ней представлено 12 мастеров. Есть крайний Thin и Thick, между ними Regular и Bold. И альтернативная буква B, в которой есть только крайние мастера Thick и Thin. И то же самое происходит у нас в конденс начертаниях. И посмотрим, на что это влияет. Если мы посмотрим сюда, то мы увидим, насколько сильно у нас будут отличаться вот эти перекладины. В общем, я переключусь на букву B. Вот мы посмотрим, здесь у меня 12 мастеров, а здесь у меня всего их 6 штук. И смотрим вот сюда. Я начинаю уменьшать насыщенность. И в целом вроде бы все то же самое. Особо разницы никакой нет. Но чем сильнее мы подходим к середине нашей оси, тем сильнее становится заметно, что вот эти части неприлично, скажем так, тонкие по сравнению с этой вертикалью. В то время как здесь у меня все в целом хорошо. И вот тут тоже все аккуратненько и все красиво. То есть вот здесь прям очень сильно видно, что вот эти части тонкие. Почему? Потому что у нас вот эти части тонкие, и в самом жирном начертании вот эти тоже тонкие. А интерполяция у нас происходит линейно, ну то есть берет самое жирное начертание и плавно его делает тонким. И из-за того, что нету вот этих ступеней, где мы можем вставить более такое красивое среднее начертание, происходит слишком резкий переход, слишком такой буквальный. И именно поэтому, если мы не добавим вот такие промежуточные мастера, вот здесь будет очень некрасиво. Поэтому в идеале в вашем шрифте должно быть легкое начертание, жирное начертание, и посередине между ними, в том месте, где у нас есть, скажем так, ощутимые изменения толщины и соотношения вот этих контуров горизонтали и вертикали, нам нужно добавить промежуточный мастер. В общем, вот так это выглядит. А как понять, собственно, где нам это нужно добавить? На самом деле, обычно это значение у нас где-то примерно в районе 600-700 единиц. Почему? Потому что в целом я могу убрать мастер Regular, и рисунок будет достаточно неплохой, потому что вот здесь у нас соотношение всего лишь в 10 единиц отличается, поэтому все, что дальше, уже начинается вот такой очень сильный контраст, как в этой букве B. А все, что до, вполне комфортно может, точнее в болде, комфортно может интерполироваться. Но так как я хотел добиться наибольшего результата, я сделал в регуларе мастер, который дает идеальное соотношение пропорций между регуларом и тином. Между регуларом и болдом у меня есть уже небольшое изменение вот этих вот соотношений, поэтому я сделал дополнительный мастер. И самое кардинальное изменение у меня происходит уже между болдом и тик, то есть фэт или экстра болд, как угодно его называйте. Вот, поэтому, да, это дополнительная работа, это, возможно, там больше потраченного времени, но мне важно было получить идеальный результат, который будет хорошо смотреться во всех его вариантах, включая и вот такие узкие, где это не так сильно заметно, в отличие, например, от обычного начертания. В общем, нужно это вам делать или не нужно, вы смотрите, исходя из того, какой у вас рисунок, какой у вас шрифт. Если у вас он такой же контрастный, как вот эта буква B в целом, а не такой одинаковый, как у меня, то можно, в принципе, не заморачиваться и не делать промежуточные мастера. Вот, тут уже как бы вы выбираете сами, как вам лучше. А дальше мы с вами разберем, как вообще можно сделать такой промежуточный мастер, имея только лишь самое легкое и самое толстое. Напомню, в журнальной рубрине у нас с вами есть Light, есть Bold и его узкие версии. Нам нужно добавить что-то посередине, чтобы у нас буква B смотрелась неплохо. Но здесь она на самом деле смотрится хорошо, но можно сделать лучше. Для этого мы с вами делаем промежуточный мастер.
Если по ходу этого урока у вас возникли вопросы, то задавайте их в комментариях на русском или английском языках. Этот курс залит сразу на несколько видеоплатформ, а значит я могу их не увидеть. Поэтому подписывайтесь на канал в Телеграме и задавайте вопросы в чате «Делаем буквы». Все дополнительные материалы будут выложены на сайте «Твой шрифтовой фетиш». Там же вы сможете найти шрифты Rare и Zasker, которые я упоминал в курсе. А еще делайте скриншоты вашего шрифта, хвастайтесь в соцсетях и отмечайте «Твой шрифтовой фетиш» в публикациях с этим хэштегом. Мне и вашим шрифтовым коллегам будет интересно посмотреть на ваши успехи в ходе этого курса. Если видео оказалось для вас полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и увидимся в следующих уроках.